Ваше ставление до призначения Михаила Саакашвили? Мое положительное. Я считаю, что это колоссальный шанс для всей Украины и, в частности, для самого Саакашвили, потому что он рискнул всем. Если он провалится на Одесской области, ему будет закрыт путь и в президенты родной любимой Грузии. Если он победит там, ему откроется путь, как промежуточное звено на Кабмин, чтобы победить также во всей стране. С точки зрения экономики, смотрите, первое, что сделал Саакашвили, постарался перекрыть контрабанду. Одесса жила, кормилась многие десятилетия контрабандой. Если ему удастся переломить контрабанду, ему удастся переломить всю корупційну систему внутрі всієї одеської власті чи можна в конкретній одеській області зробити рай безумовно не можна, оскільки законодавство України сьогодні говорить про те, що все такі області у нас інтегровані, і багато чого залежить від центру. Дуже багато реформ. Мають починатися з Верховної Ради, з президента, з Кабінету міністрів. Те, що сьогодні декларує Михайло Саакашвілі, його владні повноваження, які сьогодні, в рамках закону він має, він це пробує змінити, а їх повинно бути більше, оскільки просто так подавати корупцію неможливо. Чи треба варяги в українській політиці? Я не бачу ніяких особих проблем в привліченні варягів. Вопрос только в тому, кого привлікають. на каких условиях и какие у них будут полномочия, потому что сами по себе варяги они могут стать элементом системы коррупционной системы, а могут стать элементом э, активной борьбы с ней. Пример успешного привлечения варягов бывшая советская республика Эстония. Поэтому в Эстонии очень удачно это получилось. В других странах оказалось менее удачным. Как получится в Украине, очень сложно сказать, потому что м -м, варягам приходится бороться с системой а политической воли на преодоление этой системы не всегда наблюдается. На переломный период кто-то должен переломать. Если не переломается, просто распадется Украина, сгниет общество до конца. Наверное, надо. выйдет так, что система сама взломает Может и такое быть. Мы уже видели несколько таких примеров, когда система победила. Но пока есть политическая воля попытаться победить систему, надо стараться ее победить.